Самолеты вот Использованные батарейки детям не игрушки, ведь одна такая батарейка загрязняет тяжелыми металлами примерно 20 квадратных метров земли. В Киевской 261 гимназии об этом знают. Только в прошлом году педагоги вместе с учащимися сдали 50 килограммов таких опасных веществ. Просто витягли фотоапарата, відпрацьований елемент живлення і викинули його десь в землі. Звісно, це несе величезну шкоду і грунту, і і якщо це попадає в воду. Тому у нас, наприклад, протягом протягом першого семестру була велика екологічна виставка. Вона була розміщена в нас у школі, де діти могли детально ознайомитися із такими шкідливими впливами э, э, элементов живления. Дети это поддерживали, и поэтому я думаю, что это очень полезно. Волонтеры решили не устраивать выставку рисунков и не призывать таким пассивным образом подрастающее поколение не загрязнять окружающую среду. Они попробовали достучаться до учащихся через практику, ведь сегодня во многих школах она попросту отсутствует. В советское время каждый из старшего поколения помнит, собирали металлолом, бумагу, хлопок. Собирали яблоки, собирали шиповник, все что угодно. Дети реально помогали всему обществу. Сегодня дети растут небе лежачего. Общественный деятель сетует о том, что именно опасные отходы могут повредить нормальному образу жизни. То не рано или поздно попадут в пищевую цепочку. Лет через 10, вот там ведро можно будет снять, оно разложится. Атмосферные осадки подтолкнут их движению вниз, грунтовые воды на поля, и мы все это будем иметь хороший букет внутри своего организма. Юные борцы за чистоту природы и хотели бы за пределами школы продолжать свою деятельность. Только вот как это сделать, не знают. Опасные вещества нужно сдавать на переработку. Те же батарейки нужно сдавать, чтобы их перерабатывали. А ты знаешь, где такие пункты находятся? Нет. Не меньше вред природы наносит уже использованная бумажная продукция. 60 килограммов макулатуры может спасти одно дерево. Учащиеся за сегодняшнюю акцию спасли уже около 115 деревьев. Природа ⁇ это очень важная штука, потому что деревья, цветы, они нам дают кислород, и мы должны ее беречь.